печали и горе. Дала фея зернышко, да не просторы. Ты посади его дома в горшок и подожди, будет скоро росток. Женщина сделала так, как ей велели. И не прошло и единой недели, как из горшка показался росток. И превратился в прекрасный цветок. Как
каждая крошка хороша, какая тонкая душа. Измерение, и девочка загляденье. И будет жареная невеста. О боже, как это мерзко. Нет, мы этого не допустим. Кушеньки стебель перекусим. Может быть, вини Руси, не летели мы тебя спасти. Вот и берег, как прекрасно, тут как будто безопасно. Пора тебе идти, счастливого пути. По тропинке жук ползет, у него усы в разлет. У него сердитый вид, он устами шевелит. Бабочки ветер на себе, ничего секретнее для кадетки нет. Бабочка старается, охраняет Таню. Для таких же старых и главный человек учет. Чтобы кто никогда не знал о том, что она была мохнатым, то это ничего не будет. Он в саду на сном блуждает, будто воски освещает. Светит сонно маячок, кто это свет качок. Свет и питер небосом сосе, и сын солосе светит куб под усе. А вечером он на погулку идет, команда фонарь с собой бьет. Захочется видеть, достиг черноты, и может быть с ним посвящаешься ты. А кузнечик, как кузнечик, а совсем как человечек. Только маленького роста, не найти меня не просто. Рано утром я проснулся, потянулся, встрепенулся. Хвостик, лапчику, глаза, усы, вымыл капелька и росы. И на вас пришел я бал, скажите, я не опоздал? Нет! Старый дедушка.
Нелепое существо. Крыльев и усиков нет у него. Только ножки и тонкая талия. Такого уродства еще не встречали. Девочка совсем одна, но акробатку из травы и лопуха. Без приключений и печали дни лета уже миновали. И осень без предупреждения вошла в законное владение. Как будешь ты зимой, я не знаю. Холодно очень, совсем замерзаешь. Ой, вот пойди ночью на нора, спрячь от холода в ней до утра. Я богатый, я пошли, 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 я богатый, я п
тебе совсем хороша, а спать бездомно расковала душа. Ну, Дерьмочка, пойдем, покажу тебе свой дом. Ну что, вы готовы, моя дорогая? Готова, готова. Дорогая, я решила сделать тебе свадебный подарок. Любое твое желание будет исполнено. Желаю. Позвольте мне попрощаться с солнцем. С кем, с кем? С солнцем. Ну ладно, уж иди. Только недолго, скорее, надо решать. Thank you.
Прекрасно, словно фея. А спрыгнуть?